Дорога к храму. Сколько себя помню, никогда и никто из чиновников муниципалитета города Костерево не ставил перед собой задачи проложить всего-навсего 200 метров дороги с твердым покрытием до нашей одинокой церквушки. Ведь в период межсезонья и обильных осадков эта дорога превращается в некое препятствие из месива грязи, по которой нелегко даже проехать. В советское время, в период отвержения религии, и то была проложена асфальтированная пешеходная дорожка чуть в стороне от этого места. Время, конечно, потрепало и ее. О важной значимости православия и религии в целом в истории и в жизни нашей страны напоминать не буду. Это всем хорошо известно. Мы, в большинстве своем, верующие. Только вот вспоминаем о своей вере больше тогда, когда нам нужна помощь от Бога, или когда жизнь близится к своему концу. А до сей поры мы заняты жизнью, своими делами и бытом. Может, пора и свою очередь знать. Уж больно непомерно длинной становится дистанция в 200 метров у нашей веры. Дорога в некоторой степени отражает, насколько правдива и близка к истине наша вера. Просто не забывайте, насколько важно беречь нашу церковь, хранить ее красоту, не обделять ее своей заботой. А главнее дороги в городе быть не может. Так пусть же к ней ведет не козья тропа, а мост нашей любви. Еще бы нужно на повороте к церкви от основной проезжей части выставить указательный знак с наименованием прихода и расстоянием до него. Пусть все обозревают, что нам есть чем гордиться. Наш город беден на культурно-исторические места и памятники. Их всего два. Мемориальный комплекс, парк Победы с 2 стелами и обелиском, да церковный храм. Оба являются самыми святыми местами для каждого из нас, и оба страдают от нашего нерадивого участия. Так уделим же им достойное внимание, и Бог воздаст нам свою милость. Пресвятая Дева, Мать Божия, благая Богородица, не остави нас своею вечною и доброю молитвою. Вознеси над нашими главами и душами, аки голубица, светлую явленную и радость ожидания прими свою. Заступися и помилуй, Мати Христа Бога умоляющая, телом и душою показавшая нам людям благочестие, на пути идущего лукавых и нечистых удаляющая. Бога ожидающим приносишь ты радостное известие. Радуйся, пренепорочная, и радуйся, пресноблаженная. Светом небеси от этой радости все души согреваются. Образа Твои сияют помощью и верою нетленною. Чудными иконами Твоими разум с телом укрепляются. Возблагодарим Тебя, Дева, радости на сердце исполнение. В покаянии зовем Тебя, Ты душевной скорби победительница, вседержавная царица, всяким человеком наставление. Христа Бога родшая и веры православной сохранительница. Пресвятая Дева, Мать Божия, благая Богородица, не остави нас своею вечною и доброю молитвою.